Всем привет! Вы на канале Польза.нет, меня зовут Саня, здесь только подробные обзоры и долгие стримы. Сегодня я расскажу вам о смартфоне под неймингом Xiaomi Redmi K70. Что это такое, с чем это едят? Это Snapdragon 8 Gen 2. Вроде бы все очень круто, металлическая рамка, 526 ppi плотность пикселей, это нереально флагманская плотность. Я скажу, что у Vivo X100 Pro она попроще. И много еще у кого. 120 Гц экрана. Разумеется, есть 8К на основной модуль по съемке. Разумеется, в 4К 60 FPS он довольно неплохо снимает. Если говорить про какие-то супер качества лично для меня, у него прямые грани, поэтому играть в него удобно. Не такая большая дырка под фронталку, инфракрасный порт, хотя отсутствует мини-джек. И в целом, за тот ценник, что его продают, вы проанализируете, что я уже наговорил, перейдите по ссылке в описании и очумеете, потому что от того, что распродажи или нет, у него цена особо не меняется. Это вроде бы супер-мега смартфон, но все ли так хорошо? Об этом вы узнаете в ролике. Тем более я его фактически конкурента уже гоняю. Это iQOO Neo 9. И его тоже стоит рассматривать. Напоминаю, что помимо основного канала у меня еще есть лайв-канал, где я провожу все тесты. Как он себя повел, где он там сбрасывал яркость и все остальное, вы узнаете также в ролике. Но в целом, если ты смотришь на железо и вспоминаешь, что здесь еще и HyperOS, и поддержка будет долгой, это лидер по баллам в Antutu в Китае среди среднебюджета, ты думаешь, вау, полгода прошло и флагманы стали средняками, хотя по стоимости упали в 2 раза. Но не все так просто. Смотрим. Распаковка. Данный смартфон поставляется в коробке из плотного картона. На ней есть краткая информация и название модели. Упаковано все хорошо. В комплекте мы имеем сам смартфон с наклеенной защитной пленкой, силиконовый чехол, адаптер питания на 120 Вт с китайской вилкой, кабель для зарядки с USB-A на USB-C, ключ для прорезиненного слота под 2 нано-сим-карты. Карту памяти, разумеется, запихать нельзя. Габариты смартфона 160 на 75 на 8,5 мм, а вес 209 граммов. В целом, как и 70 Pro, обзор на который уже был на канале, и очень похож на K70E. Вы вообще, в принципе, их, если в руки получите, вряд ли сможете с тыльной части отличить. Розыгрыши море, читаем описание, какие сейчас актуальны. Постоянно это 5 Mi Band 8 серии, разыгрывается за лайк, подписку и комментарий к любому видео. Как раз сегодня я разыгрываю 10 Mi Band 8 серии за ноябрь-декабрь на презентации Poco. Приходите, пообщаемся. Тем более, практически все смартфоны уже я обозревал, те, что они вам будут представлять. Правда, в китайских версиях. Подписывайтесь с колоколом. Перейдем же непосредственно к смартфону. К слову, он очень похож на iQOO Neo 9, у которого сразу в стоке русский язык, но не будем спойлерить, увидите на канале. В продаже есть 4 варианта расцветки. Это черный, белый, зеленый и фиолетовый. Дизайн смартфона такой же, как у старшей модели K70 Pro. Сборка, учитывая стоимость, хорошая, материалы качественные. Тыльная часть выполнена из стекла, а рамки алюминиевые. Защиты от влаги и пыли нет, соответственно, я его не топил, как обычно делаю в роликах. В руке смартфон лежит удобно, пользоваться одной рукой можно и довольно комфортно. На корпусе расположена кнопка питания, качели регулировки громкости, разъем USB Type-C OTG версии 2.0. К слову, MSL подключение смартфон не поддерживает, 2.0 это очень неприятно, ну а что делать? Что есть? Далее есть микрофоны и динамики. Звучание здесь стерео, притом оно, разумеется, с перекосом, довольно сильным. Для персонализации звука в настройках есть предустановки для разных сценариев использования, аудиокодеков на борту более чем достаточно, Bluetooth версии 5.3, отмечу, что уже почти везде пихают 5.4. Вибромотор тактильно приятный и настраиваемый, он такой же, как и в K70 Pro, что, к слову, можно сказать и про звучание. Но не топовый вибро. ИК-порт в наличии, а вот мини-джек отсутствует. Летим дальше. Смарт оснащен OLED TCL C8 дисплеем на 6,68 дюйма с отличным разрешением 3200 на 1440 пикселей, что, к слову, играет злую шутку с его автономностью. В настройках, разумеется, можно уменьшить разрешение для экономии заряда, соотношение сторон 20 к 9, матрица экрана абсолютно плоская, рамки симметричные, плотность пикселей 526 ppi, за что однозначно бесконечный плюс. Экран поддерживает HDR10+, HDR Vivid и Dolby Vision. Для улучшения персонализации цветопередачи в настройках есть ряд полезных функций, к примеру, технологии MEMC, AI, HDR и не только, но все функции по улучшению изображения будут сильнее расходовать заряд аккумулятора, разумеется. Широкая цветовая гамма 100% DCI-P3, глубина цвета 12 бит, пиковая яркость в режиме HDR 4000 нит. По моим замерам, в
В режиме солнца смартфон выдает 1000 люксов, это Sunlight Mode отдельный. В обычном сценарии использования иногда 750, иногда 850, вообще какой-то рандом. С включенной автоматической яркостью 1500 люксов. Частота обновления экрана максимум 120 Гц, в настройках можно выбрать также 60 Гц или автоматический режим. Результаты теста на частоту дискретизации касания выдал средненький результат. Мультитач на борту, но экран плохо откликается на 10 касаний одновременно. Частота регулировки шима 3840 Гц. Показатели шима выше 17% у меня не поднимались, что довольно хороший результат, но не лучший. Полноценный АОТ в наличии. Далее, разблокировать экран можно при помощи сканера отпечатков пальцев, расположенного под экраном, распознавания лиц и стандартными способами разблокировки. Сканер отпечатков пальцев работает реально хорошо и быстро, завести можно до 5 пальцев. Минус от меня за то, что можно завести один и тот же отпечаток 5 раз. Для многих это является плюсом все еще в 2024 году. Я вам спойлерну, если ваше ПО не может определять, что вы заводите тот же самый отпечаток пальца, вы должны задуматься, все ли хорошо с этим ПО. Распознавание лица срабатывает стабильно хорошо даже под углом, биометрические данные можно зарегистрировать до 2 лиц. Процессор здесь Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 с техпроцессором 4 нанометра с 8 ядрами, максимальная частота у него 3,2 ГГц, графический процессор Adreno 740, интерфейс HyperOS на базе Android 14 версии. Русского языка нет, что неудивительно. Перевести, разумеется, можно, но это уже другая история, это костыли. Оперативная память LPDDR5X доступна на выбор 12 или 16 ГБ, внутренняя память UFS 4.0 и на выбор 256 ГБ, 512 ГБ и 1 ТБ. Имеется поддержка Wi-Fi 7 серии, 5G и 4G сетей ниже, но поддержки eSIM нет, разумеется, как и 7 и 20 бенда для 4G тоже нет. Запись разговора в стоке есть и без уведомления собеседника о начале записи разговора. Датчик приближения работает нормально. NFC поддерживается, MirPay встает, без каких-то проблем. Оплачивать сможете телефоном. GPS-тест показывает стандартную точность в 3 метра, емкость аккумулятора 5000 мАч. В PC-марке смартфон выдал крайне скромные 4 часа 41 минуту при максимальном разрешении на 100% яркости и 120 Гц экрана. При втором прогоне PC-марк показал уже 7 часов 54 минуты. Но там я поменял на разрешение стандартное и на автогерцовку. Вот такая может быть разница, практически в 2 раза. Work Performance выбил космические 15660 баллов, очень круто. К70 поддерживает быструю зарядку на 120 Вт с чипами Surge P2 и Surge G1, но от беспроводной зарядки нет. Заряжается от родного адаптера питания с включенной функцией быстрой зарядки за 6 минут на 35%, за 19 минут на 75% и за 21 минуту на 100%. Это прям очень быстро, это вот реальный тест. При просмотре видео на YouTube, с другой стороны, уходит также все жестко. Примерно по 8% в час, иногда по 7, но в основном по 8. В играх за час уходит 30% заряда. При этом никакого там Sunlight мода не включено, а обычный. Как там в играх он себя повел, посмотрите на лайв-канале. Все было не совсем плохо, но микро отвалился. iQOO Neo 9, в отличие от него, смог довести стрим до логического конца. И микро у него работало. К слову, это большая проблема у многих смартфонов, что при нагреве они просто отрубают микрофоны на стримах. Вроде мощности становится больше, а смарты, флагманы и средники начинают работать хуже. Перейдем к тестам. В тротлинг-тесте смартфон выдал 431 гипс максимум, 380 гипсов в среднем и 349 гипсов минимально на 100 потоках при 60 минутах. В Geekbench 6 в синглкоре 1454, в мультикоре 4451, а в GPU-скоре 7526. Результаты прогонки в 3D-марке вы видите на экране, как и 45-минутный стресс-тест. В некоторых тестах стабильность ниже 50%, в остальных больше 80%. В Antutu он выдал 1 575 000 попугаев. Storage-тест показал не лучшие 128 000 для этого типа памяти. Очень странно, к слову. Но вот так. Переходим к камере. Основной блок камер с тыльной части состоит из 3 сенсоров и LED-вспышки. Основной сенсор OmniVision OV50K Light and Shadow Hunter 800 на 50 мегапикселей с апертурой 1.6, сверхширик на 8 мегапикселей с углом обзора в 120 градусов и макросенсор на 2 мегапикселя с апертурой 2.4. Цифровая, как и оптическая стабилизация на борту, но зум только цифровой, что очевидно. Запись видео доступна в максимальном разрешении с основного сенсора 8К 24 FPS, 4К 60 FPS тоже на борту. Для режима HDR доступно 4К 30 FPS. Фронтальный сенсор на 16 мегапикселей находится по центру верхней части экрана в небольшом вырезе. Максимальное разрешение для съемки видео у него 1080p 60 FPS. Основной сенсор показал себя так же, как и в старшей модели. Ничего невероятного по итогу мы не имеем, но в целом, учитывая стоимость, неплохо. Короткие примеры вы сейчас увидите. 4К 60 FPS. Съемка с одной руки. Оперативная перегрузка, байк. И вот так вы сможете снимать. Хотя лучше так не делать. Движение на байке. На К70 возможно.
Мне кажется, так и будет, потому что Snapdragon Gen 3, они обычно так делают. Как говорится, куда мы без заката. Ультраширик не включен, это основной модуль 4К 60 FPS. И вот так плавно вы сможете снимать окружающую действительность вот так против солнца. 1080p 60 FPS, фронталка. Так сможете снимать себя на фронталку. Опять же, солнце бьет не в лицо, и солнце бьет в сенсор. И все равно что-то он пытается снимать. Скажем, нет ЗОЖу, да? Вот так сможете подснимать подлый фудблогинг. Не зожевский вообще. Такое не есть. Но снимать интересно. Правда? Я по сути нашел ахиллесовую пяту почти всех смартфонов. Вот это, в этом месте. Кстати, K70 нормально отрабатывает. А вот iQOO Neo 9 у меня и Redmi K70E, как я помню, отрабатывал так, что я видел вот здесь, когда делал так, синий цвет у кожи. Это довольно странные дела. Я думал, что это здесь какая-то аномалия с точки зрения цветов, но нет, видите, если все настроено нормально, никаких трупных цветов нету. Посмотрите на iQOO 9 примерно обзоры. Ну да, здесь, видите, происходит что? Изменение освещения. Цвета меняются, но не сильно. Не синий цвет, как в K70E или в iQOO. 4К 60 FPS. И вот эти вот игрушки я, разумеется, сфотографировал, в личную телегу скинул. Притом и на вот этот смарт тоже. Это Neo 9. Так что смотрим и оцениваем, где лучше. 4К 60 FPS. Возможности этих рыбок всегда снимаю. Не очень чистое пластиковое стекло аквариума. С одной стороны, с другой стороны. Смарт справляется. Также недавно снимал на iQOO Neo 9, и по мне он справлялся слегка лучше, но не факт. Надо будет смотреть на большом компьютере, потому что всегда, когда делаю вывод на экране смартфона, получается какая-то лютейшая дезинформация о вас. Лучше смотрите и делайте выводы сами, потому что я сейчас не вижу результата данного действия. Зато вы слышите, как работают микрофоны в чехле. 1080p 60 FPS, фронталка ночь. 1080p 30 FPS, фронталка ночь. 4К 60 FPS, основной модуль. Недавно на iQOO Neo 7 делал такую же видео подборку. Смотрите, потому что почти идентичные ролики, исходники у меня в ТГ. И вопрос дня, как будет оцениваться конь и подсниматься. По мне, очень даже достойно. Ну что, будет это Poco F6 Pro или нет? Мне кажется, Snapdragon Gen 3 они просто так не оставят. И по-любому будут его использовать в субфлагманах, тем более за адекватный ценник. Вот так примерно сможете снимать ночью. Ох, шумов как. Ультраширик ночь 1080p 30 FPS. И фронталка 1080p 30 FPS. Рядом с конем. 1080p 60 FPS. Рядом с конем. Наконец-то видео Ламбо. А нет, это Porsche. Это Porsche же? Да. Нет. Это Жигули. Это Жигули. Видео Жигулей. 4К 60 FPS. Ночь. 4К 30 FPS. Та же ночь. Та же локация. Ультраширик 1080p 30 FPS. Ночь, та же локация. Минусы — это старая версия Bluetooth по сравнению с моделями K70 Pro и K70E, старая версия Type-C разъема, нет возможности расширить внутреннюю память, нет мини-джека и нет необходимых нам бендов, нет беспроводной зарядки. К плюсам отнесу то, что мы примерно представляем, что будет у Poco в перспективе, только с бендами. Может быть, они еще сенсоры чуть-чуть другие запихают, чтобы он получше снимал. Ну и ценник, разумеется, взвинтят. Цену можете посмотреть по ссылке в описании к видео. Не забудьте подписаться на телеграм-канал Скидок Взаимопомощи и мой личный телеграм-канал по ссылкам в описании.
описании. Стараюсь покупать все, обозревать все, ну а вы дальше уже делаете выводы. Повторяюсь, что все исходники видео и фото можете скачать у меня в личной телеге и сами делать тоже выводы по поводу них. Ничего космического по съемке у этого смартфона нет. Резюмирую. Смотрите, по поводу автономности. Здесь все плохо до 5 часов. То, что Poco просто так не оставит Redmi и потом наклепают с другим названием смартфон какой-нибудь Poco F6 Pro, я на 99% уверен, потому что по железу это просто мечта, учитывая стоимость. Перейдите по ссылке в описании, очумейте, сколько в долларовом эквиваленте это дело стоит. Если говорить про выбор, вот допустим, я прямо сейчас беру iQOO Neo 9, и что вижу? Здесь у нас пластиковая рамка, и это уже минус. Какие-то странные расцветки, если говорить про фронталку, она дырка больше, но не все так однозначно. Хотя по камере iQOO Neo 9, кстати, даже хуже, чем вот этот сейчас по основной. И сравнивать я тоже это дело не буду. Почему? Потому что меня интересует вот это дело в глобале. Почему оно интересует меня в глобале? Все очень просто. Я не советую его к покупке, потому что здесь нет 7 и 20 бенда, русский язык встает через костыли, и вообще К-версии, а вы помните, что я все это дело покупаю, получаю, распаковываю, потом продаю, продаются очень сложно. Вот по факту, учитывая, что это Poco, вроде бы я сейчас вам скажу, а Poco будет стоить на 20% дороже, может быть на 15%, но в 1000 раз проще будет продать Poco, потому что Xiaomi, это китайский Redmi. И китайский Redmi, несмотря на все волшебное железо, неплохое ПО и другие виды всяких прелестей за его стоимость не особо интересуют покупателей. Я их понимаю, потому что хочется купить, и даже если смартфон не стоит каких-то супер космических денег, сразу и все. Энтузиастам, кому хочется поиграть, классный смартфон. По съемке за эти деньги я назову, не знаю, вам моделей 30, которые будут лучше. Из альтернатив их тулиард. То есть это начиная с каких-нибудь OnePlus, Ace 2 Pro, Ace 3, которые в те же деньги сейчас продаются. И еще море различных смартфонов, и заканчивая теми же айкушками. Но если говорить в целом как концепт, то есть если вот я получил этот смарт и хотел бы я с таким ходить, однозначно да. Потому что в нем есть все за адекватный ценник. Я бы туда ничего и не добавил, кроме мини-джека. Либо, если вот здесь нет мини-джека, добавьте вы защиту от влаги. Но это все хотелки, тогда бы это было флагманом. Еще бы добавить, да, беспроводную зарядку, которая не во всех флагманах есть, и сказать, ну вот теперь хороший средняк. Redmi молодцы. Это железо за этот ценник не зря является лидером по Antutu вот этого вот среднеценового сегмента в Китае. И не зря его разбирают как горячие пирожки, потому что смарт стоит своих денег однозначно. Но, повторяюсь, к покупке я его не рекомендую. Рекомендую смотреть мой канал, писать в комментах, на что бы вы еще хотели увидеть обзор. Я уже купил Poco X7, X7 Ultra. Когда вышлют, напишу в своей личной телеге, пообщаемся по поводу них. Разумеется, Ace 3 OnePlus-овский я тоже купил. Его долго разблокируют. Насчет Realme GT 5 Pro, который я уже 4 раза покупал, 3 продавца мне написали, что они не знают, как его разблочить за территорией Китая. Сейчас посылают. Напоминаю, что вот эта вся история, эпопея с BBK по сути продолжается с их блокировкой. Это китайский Realme, Oppo, Vivo, iQOO. Если вы не хотите в этом разбираться, лучше не подходите на пушечный выстрел к китайским версиям смартфонов от бренда BBK. Продавцы вам будут, разумеется, говорить что-то другое и рассказывать, что вообще никаких проблем нет. Я заинтересован, чтобы у вас все было хорошо. А если будет плохо, вы вспомните, что я вас предупреждал, и, может быть, ко мне вернетесь на канал. Даже через год я буду очень вам рад. Девайсу нет, обзором да. Смарт классный, но не для нас. Добра и удачи вам, дорогие друзья.